Компанія, яка б відвела 1000 гектарів землі, суто під овочі. Но ну, я не знаю, у вас є ще в Одеській області такі гравці? Я думаю, що на сьогоднішній день ми одні з найбільших виробників овочів в Одесі. Яке у вас співвідношення від, відносно культури? І як часто ви повертаєте одну культуру на поле? Ми ну, стараємося зробити хороший сівооборот. Не завжди це получается, щоб культури менялись, Особливо, щоб було зерно. Но що самое лучшее севооборот зерно. идет а потом идут овощи но всего оборота стараемся придерживаться акцент на какую-то одну позицию овощ, овощей мы не ставим никогда то есть оно у нас идет монокультура для фермера это гиблое дело то есть всегда И нужно овощи да. Для, в овощах особенно. Монокультуры никогда нельзя выращивать. Потому что э, сеем, например, позиции картошка, лук, буряк, морковка, капуста, белокочанная, пекинка. И обязательно что-то, одна или две позиции стрельнут э, в цене. А остальное может просесть. И за счет этого, скажем так, колхозники выезжают в сезоне. Потому что если посеять, например, картошку в один год, там, засеять все 1000 гектар, и она будет образно по 4 гривны то на следующий год уже будет трудно выйти обратно на те же объемы.